Да! Все должны сказать, uh, это Женя Яровой. Женя Яровой. доказали. Он же Ронни Бар, он же автодневный. Да он же Макс, Макс Ритм Женя Яровой. бладс, бладс, Гоша. Теперь смотрите. бладс, бар рифмуется бладс, словом Кого? <свист> а вот? а да. Он да. Это, не <свист> знаю, О, Это, не Это не знаю, что тут удара знает хорошо. Его Ира воспитала. <свист> <свист> правда, много раз роняла. Раз, два, <свист> еще удар. Его Ира воспитала. Правда, еще удар. Получился Роми <свист> Да, вот это в да. тему просто очень. Да, да, хорошо, что нет твоей девочки. Хорошо. Стал влюбляться очень рано. Маша, Таня, Лена, Яна. Малость поумнел и в Израиль улетел. Ты вовремя слышал? Тихо. Летчиком хотел он стать. Не хотели принимать. В танке он в гонял. Весь Израиль охранял. Но подчиняться не любил. И на службу он забил. Так like забил, блин, помню. Культурно. <laughs> Культурно. Делать любит он сюрпризы, не считаясь бедной визой. Может денег накопить и площадь рост вам подарить. Ну, я думала, что Аня тут будет делать, я так ну, красиво скрасила. Аня, нужно позвонить, я звучу. Сейчас позвоню. Я записываю так что. А, да, тоже, да. Это. это его, это классно. Это я сама себе, как жуница. Ходить не любит он налево, но принцип знаю я его. Коли полюбить, так королеву, а выиграть так миллион. Ну, реагируйте быстрее, у меня мало времени. Очень щедрый он порой, за друзей всегда горой. С биржи выигрыш берет и друзьям все отдает. Что-то не заметно. Ничего Не Женя, где я могу получить

Вторая камера, есть, все нормально. Всем всем, все. Попрошу набить. Вторая барокамера. Я пою. Я пою. Сейчас пою. Из друзей он жить не может. Моря, Рома, Женя, Леша А Максим что говорить? Первый начал с ним дружить. А наша? Вот-вот. Запамятовали наши роли? А теперь внимание. Значит так, теперь я читаю про друзей. А ты, я читаю это, да? а, а ты потом объясняешь всем, что это за история. А все поймут, как потом получаешь, Нет, кто поймет свою. Сказать. Так, ладно. Эй, а, а ты с нас сначала кибуться жил с Максимом и Ромой. Да. С Максимом и Ромой, 100%. да? Сто процентов. Макс и Рома любят спать. школу им в облом вставать. Он их рано поднимал и по грудь сдавать гонял. Скажи, было? Было. Она упала, джолт, а по грудь пошел. Максим играть в войну любил, и летом часто не щадил. И шкафа сделал саплю и Женя горе с горей был погромен. А Рома девок не любил, и на свидание не ходил. Лишь в армии им счет открыл, и всех друзей перебил. Я хочу есть такие потом себе домой. дальше

ночи домой хотелось ехать очень. Но так как водки перепил, то адрес дома он забыл. Но Женя другу подсказал, на улицу Горелкина послал. Ну, расскажи, я, я, не помню такого. Я его ужу в 5 утра, лежит труп только. Женя, какой Горелкина! <соединяя> Правда! дальше? дальше. Э, Как-то Леша, три, Женя, Вова, вот поехали из дома. И погуляли ты. там отлично. За все платил там Вова лично. А Леша Фину в морду дал. Женя не шоу Я с три холодильника. Случайно. И все случайно. И так 16 раз. А в Киеве Марина Жене сказала, хватит есть пельмени. Сегодня мы в кафе идем, и все коктейли там попьем. Им принесли коктейль Самбука. Сказали, сильный он подлюка. Горит снаружи и внутри. Им было мало, взяли три. Но выпили и ждут развязки. Как оказалось, крепость сказки. Вот и, вот и была им всем наука. Запомнили коктейль Самбука. Вау. Да, была бы очень. Смотри, история вошла. Ну что, не боишься? Нет. А что, от Смотри, Я не боюсь ничего. Смотри. Сейчас Так, все, предпоследний. Женя Стеклов был парень приличный. Дружбу водил он с элитой лично. Нас Женя плохому его научил. На диско плюс фотка водил. Теперь одна история. Раз с двумя девицами решили они накинуться. на танцы сказали, что маму с дочкой развлекали. Если много водки пить, то мамы дочь не отличится. Женя, любви все возрасты покорны. Ура, ура, ура. А что им так хорошо? Они родцы отдых. Они родцы Они Расскажи, что да, все, все, я не знаю, кто. Мы Дождь это, мы это. Подожди. Шумримы... Что? Шумримы...